друзья! Мы рады видеть вас в Доме культуры имени Владимира Ильича Ленина на нашем музыкально-поэтическом вечере в Подмосковье в стихах и в песнях. Мероприятие организовано совместно с Центральной библиотекой города Красноармейска. Подмосковье, оно всегда прекрасно. И в осеннем пламени лесов, и в снежном январском раздолье, и в первых весенних цветах, и в золотом разливе хлебных полей. Не только истории и природные богатства славят наше Подмосковье. Богата наша малая родина талантливыми людьми. Природа Подмосковья не раз вдохновляла писателей, поэтов, художников, композиторов на создание прекрасных произведений, шедевров. Природа и поэзия выступают в неком гармоническом единстве. В поэзии, дружной с природой, заключена огромная сила эмоционального воздействия на сердца людей. Начнет наш вечер Оксана Тарабановская, родное Подмосковье. Гляжу я на родное Подмосковье, березовые рощи и поля. Встает рассвет с приятной, светлой дымкой, и просыпается родимая земля. Любимый сердцу уголок России, тебя прекрасней в целом мире нет. Твои озера, словно небо синее, струится в душу подмосковный свет. Стою в раздумье у родной березы, как хорошо в моем родном краю. Нахлынули воспоминания и грезы. Люблю всем сердцем родину мою. И дорог мне мой край родной, моей России милый уголок, он взор милый и весь необозримый моей судьбы и жизни всей исток. Родная Русь, родное Подмосковье, березовые рощи и поля, я вас люблю, сливаюсь с вашей кровью, мой отчий край, родимая земля. Каждого из нас начинается с любви к родным местам, где ты родился и где живешь. Любое место, даже самая маленькая деревенька, неповторима своей красотой и очарованием. Мария Багаева, «Мое Подмосковье». Я свое Подмосковье славлю с чистой любовью. В этой части земли мы живем земляки. Ветераны святые, все друзья и родные, я здесь с вами в строю и пишу, и пою. Помним мы, как святое Подмосковье родное защищало Москву в 41-м году. И в церквях панихиды, и героям могилы, о боях говорят, победителей чтят. Память к фабрике здешней в нас живет, как святейший, за поставку кирзы в годы грозной войны. Полигон помним лучше, в испытании Катюши, ведь орудие то многим жизни спасло. Благодарны мы дедам, мировой за победу, мир и подвиг в войне, и единство в стране. Бесов, Босник, Миронова, Иванов, Фохтин, Федотова. Эти авторы книг написали о них, что под флагом России корабли мир наплыли. Здесь мы с вами живем, про Катюшу поем. Всем защитникам, близким, наш поклон самый низкий за возможность нам жить и России служить. Ветераны святые, все друзья и родные, в жизни долгих вам лет, счастья, мирных побед! Приход осени поражает нас самое сердце.
навевая печаль и порождая бесконечную тоску по лету. Осень – излюбленное время великих русских поэтов и художников, воспевших в свое время смертельную красоту осени в своих многочисленных и бессмертных произведениях. Подмосковные рощи исполняет Айша Асадулаева. Жучок ли точит древесину, или скоблит листочек тля? Сухих листов в своих корзину несет мне осень и земля. В висячем золоте дубравы и в серебре березняки стоят, как знамение славы, на берегах Москвы реки. О, эти рощи Подмосковья! С каких давно минувших дней стоят они у изголовья далекой юности моей? Леса с обломками усадеб, места с остатками церквей все так же ждут вороньих сладеб и воркованье голубей. Они, как комнаты просторны, и ранней осенью с утра поют в них маленькие горны и вторят горном детвора. А мне-то, Господи помилуй, все кажется, что вдалеке трубит коломенец служилый с печали дедовской в руке. Осень, наверное, самая очаровательная и таинственная, отмеченная особыми красками время года. Поэты и художники разных поколений посвящали осени свои стихи и картины, помогая раскрыть это время года во всех ее великолепных красках. Нам осень дарит утро свежесть, исполнит Мария Багаева. Нам осень дарит утро свежесть, и в сердце бодрости полет, и наши души греет нежность, когда прохладный дождь идет. И в желтых платьях клены стоя под ветром напевают нам о том, что с неба ждут покоя и сыплют золото к ногам. Бегут здесь дети по дорожке, резвятся в свете среди дня и ловят листья на ладошке, что дарит матушка-земля. Свою осень здесь встречаем и думаем, как дальше жить. Нас перемены замечаем, но будем ими дорожить, ведь годы наши небесследно уносят жизни быстрота. Душе богатство, все нетленно, и с нами будет навсегда. И пусть деньки короче стали, но солнца много в сердце все ж. В кругу друзей ведь нет печали, и осенью поем про рожь. Калина Красная, для вас поют Лидия Сальникова и Татьяна Смирнова. Красная, Калина бойкая,
не платим, того не жаль. Будут лебеди в небе кружить, будет крепет в небе тонуть. Я тебя научусь не любить, только сердце нельзя обмануть. Не будет писем, не будет слез, и будут биться два сердца в рот. Yeah.
родной уголок, свой родной край, своя маленькая родина. Это родительский дом, где нас с любовью и надеждой ждут родные и близкие. Это то место, куда мы всегда возвращаемся, где бы мы ни были и где бы ни странствовали в мире. Увижу на щеке слезу печальную.
Oh,
Okay.
чувства, стихотворения и песни. Спасибо, что посетили наш музыкально-поэтический вечер «Подмосковье в стихах и в песне». До свидания. До новых встреч.